что, всем привет, дорогие друзья! Сегодня у нас рыбалка в экстремальных, как бы так сказать, условиях. Одели уже специально сразу же дождевики. А что это означает? Это означает, что на улице идет дождь. Да, на улице идет дождь. Я дождевик первый раз распаковал, наверное, за все лето. Тягал его, тягал за собой. Думал, когда же придет момент, когда он не пригодится. И вот сегодня такой день. Да, вот сегодня настал тот день, когда нам дождевики пригодились такие. Но... Я, честно говоря, еле встал с кровати. Не знаю. Если бы Бал не приехал, я бы, наверное, спал. Да, но он говорит, что сегодня будет клево. Сегодня будет клев по-любому. Что я зря вставал без чего-то опять. Так что едем. Да, едем. Покажи вон какие лужи. Да. Династии. А капец просто. Ой, ё-моё. Взяли сегодня вездеход, Таврию. Да. Я думаю, он сегодня не подведет. Да, сегодня будем... Что там, нема машин? Не, чисто все, можно ехать. Так что... Сапхат неудобно. Сегодня у нас будет веселый денек, а по клеву будет видно. Но чуйка моя говорит о том, что сегодня будет щука раздавать. Так что вы увидите, понятно, дальше. Наверное. Ну что, вот мы и приехали уже на место. Сейчас складываемся. Дай навидать. Вот, возьму. Сегодня я взял с собой очень старенькое, но очень интересное такое удилище, которое я где-то, наверное, больше полугода я его искал по форумам всяким. Оно, правда, у меня немножко убитое. Как бы он есть такое, трещины всякие на лаке. Да и вообще кольца так наматаны были предыдущим пользователям этого удилища. Коряво наматаны. Ну, это такое дело. Не страшное, по крайней мере. Так вот, что это за удилище? Это старенький Kingfisher Miracle. Это еще вроде как Elite Альянс. Наши украинские ребята его делали. Наверное, я так пойду возьму. Ну, ладно, я на эту сторону пойду. Вот. Ага. Будем мы ловить он в тех краях. На какой реке? На какой реке? Я не знаю, что это за река. Я говорю, в тех краях будем ловить. А что здесь за рыба будет, будем видеть. Валик, он собирается, я его с этого ракурса сниму. Что скажешь? А что тебе сказать? Надо идти уже ловить. Я уже в предвкушении поклевки. Да. Правда, дождичок такой неприятный. Так, вот что я хотел показать, кстати, вот на что еще буду ловить. Не знаю, я не уверен, что в такую погоду и осенью будут решать что-то, вот такие вот приманки. Это, думаешь, Salma Pop, еще старый такой. Мне еще, я еще когда-то у мамы, когда мама работала, продавала на базаре, снасти рыболовные взял. И вот купил в том году 98-й Louis Pencil, это поверхностник чисто, Волкер. Не знаю, я не уверен, если честно. Вот Виталик говорит, что будет ловиться на него. Ну, посмотрим во всяком случае, будем пробовать. Но рыба гоняет, значит, что-то должно быть. Если не, попробую телефон. Но я пока хочу поубираться немножечко. Ой, Ну это всегда, это второй раз я тут. я тоже закинул, но он на ветку. Веталь закинул. Нормально. Ох, она вообще там запуталась, капец. Насколько это правда? Будет ли тут воблер, ой, поппер этот решать? На поппер клюнула, на поппер. Вот она. На поппер клюнула. Попробуйте сейчас быстро проводить.
Попробуй раздразнить. Я хочу попробовать сейчас вот такой вот. Это понтон вроде бы. Короче, купил ее, нашел там в магазинчике. Называется Каблиста. Не знаю, я его еще пока не разловил. Но он суспендер. Вал, поднимай выше, там корчи такие, ты сейчас обрыгнешь, я тебе говорю. А, я уже понял. Там очень мелко и куча палок. Там... Вверх твич его. Так я вот сейчас... Мы попробуем, только он, ну, погружается в воду. Я не знаю, но он до метра вроде бы как. Что ж еще такое предложить? Интересное. Что-то пока не хочет ловиться ничего нормальное, кроме палок. Валик уговорил щуку. Я походу не снимаю. У меня камера разряжена. Блин, я сейчас... Ох, влупила. Ты что? Ну... Да, тут аккуратно. Тут. Вот влупила, ты что так? Все-таки вопчики, видишь? Ну влупила ты что, красиво. Ну такая. Небольшая. Грамм но... 600-700 есть точно. Меня не снимает, ты не видишь? Снимает. Да. А, значит, не делаешь. Что-то увалило. Аккуратненько за краюшек. Да, закрыто. На басарку? Да, прикинь, я ее разловил. У меня такого размера нема, это У меня есть 75-й. еще одна. Это 75-й? Да. 70-й. У меня И есть... лебедь полетел. Красота, ты что так увалило, блин. Короче, На паузе? упирается в какую-то веточку, то ли что там, ну, в воде. И я только стягиваю, получается, такая подача. Ну, то есть у меня, получается, леска была в натяжке. Блин, жаль, я не успел заснять на камеру. Вот это смотри, чтобы крючки в руке не оказались. Да-да. А смотри, в пиявках чи не? Что не пиявках? Не. Думал, в пиявку это грязь какая-то. Попробуй сейчас достань. Да нету тут близко нигде. Я не знаю, наверное, не найду сейчас. Любые какие-то кусачки, что-нибудь. Красота. Ну, малышка. Что мы с такими делаем? Правильно. А? Красотулька. Красивая щучка. Супер. Не, ну увалила, я тебе говорю, я не ожидал. Ты считай, смотри, ну, в центре. Ну, Тут мелко, давай. тут кругом на дне какой-то приямочек. Мамочек нам приноси. Класс. Ну, супер. Вообще вот. Супер. Вот что она хотела. Второй заброс после поимки, у Валика опять щука. Блин, второй заброс, да, после поимки. Он меня не снимает. Снимает. Кто снимает? Щучка, вообще маленькая. Смотри, какой... О! По крайней мере, она клюнула. Сейчас отпущу тебя, малышка. Сейчас отпущу тебя, красотка. Маленькая. Блин. Эй, отпусти, ну. Это как зажрала. Жадина, ты голодная. Отпусти. Все, сейчас отпускаю. Все, молодец. Смотри, какая. О! Злюку. Сейчас я эту сфоткаю злюку. Смотри, какая она маленькая, но злая. Трава у дома, зеленая, зеленая трава, и снится нам дорога с космодрома. И это ледяная седина. Аж настроение поднялось, и надежды появились.
на поимку еще какой-то щучки. Что-то зацепилось. Такой типа Джига Твич выходит. Потому что много на дне всякой растительности, приходится именно поверху идти. Потому что углубление у этого воблера, что там тоже вроде бы до метра, а тут глубина, ну, местами метр, местами там, ну, чтобы не цеплять ничего, приходится поверху практически проводить. Поэтому и выходит, что вот такой вот Джига Твич получается. А что делать? Ее. Блин. Дал слабину, включал камеру, понял? Вот это да, вот эта слабина, это хуже всего. Блин, и он зашел нормально так. Угу. Клюнул у Веталя, короче, на басарку, он поставил маленькую, мы еще с ним говорим, типа, ой, ё-моё, печалька. Совсем печалька, да? Капец. Думаю, жалко, блин, ту басарку ставить. Ну да, пожалел называется. Еще разговаривали с Виталиком о том, что сильно маленький вопчик, он поставил басарку там, что 56 размера. И у него окунь клюнул. И вот это он пока включал камеру, и я пока включал, то завел корч. И в итоге он, наверное, и не получится вытащить ее. Подожди, может выйдет. Да нет. Ну а что, рвать? Нахуй. Блин, Я хреново. его не вижу, по-моему. Вода не холодная? Купательный сезон закрывал? Блин, последний нормальный людский опыт. Да, и шнур тонкий, чтобы выдернуть. Да ничего не выдернул. Не выдернул. Выдернул? Да, он сошел. Сошел? Ну, ты ему скорее губу просто порвал. Дай на лобчик. Не могу привыкнуть к камере, где она. Нормально она смотрит, типа сюда, да? Ты сегодня прикинь, сегодня лакиджоновские воблера работают. Да, сегодня лакиджоновские воблера, Не кстати. реклама. Реально так и есть. Не, серьезно, перепробовали кучу воблеров. Я даже специально пробовал каблисту, кидал понтоновскую, потом кидал салмовские старые воблера там. Пробовал еще разные там модельки, но что-то оно не хотело. Он Веталь флагман, упирался во флагман, ничего не получилось. Тут басарку поставил и пожалуйста. Я вот поставил басарку, у меня 2 щучки в прилове. У Веталя окунчик был. Но завел и, к сожалению, сошел. Точнее, Веталь что-то... Это офигенный окунь. Что-то тащит Веталь. А не, Окунь. окунь, да, окунь. Хороший. О, Говорю, надо хоть расточиться окунями. ну, такого можно и на селедку брать. Шутка. Бачу. Ну, красавчик, вообще огонь. Давайте я хоть сфоткаю. Ой, подожди секундочку. Ну, хороший окунь, слушай. И у меня такая поклевка была жадная. Может, тоже окунь? Скажи, я после этого места найду окуня сюда. А, ну, может, и у меня окунь клюнул хороший. Но, тем не менее, поклевки есть, это уже радует. Закос под джавастиком. А, Всегда окуневая. на вольфраме? Как ты? Попсовая приманка. На вольфраме, да? Ну, у меня, да, поклевка такая, конечно, была. Но попала по флюру. Может, окунь промахнулся, не знаю. Может, щука была. Фиг его знает, что это было. Но поклевка была хорошая. И у тебя тоже, да, жадно взял? Кстати, с почином, Веталь. Я как-то не понял. Он добрал со дна. Помикрушить, я бы взял совсем другую палку. Ну, понятное дело, я бы так же сам. Крабики. Но то уже чересчур читерские приманки. Честно говоря, вот на камеру поймать рыбу очень сложно. Когда она не клюет особо. Ну да, когда она особо не клюет. Условия сегодня. Но сегодня да, сегодня такие экстремальные немного условия. Целый день под дождем, вот сейчас немножко успокоился. Дождя нету. Ну как, такая мряка, морось такая идет. Да и ветер
сильный. Что? Поклевка была? Сейчас иду, поймаю ее. Вон у Виталя уже была поклевка. Вон в каких зарослях она находится. Ну тут хотя бы ветра нет такого. Ух, ё-моё. Фу, чуть не провалился. Резки капец просто. Провести приманку, не задев резку, практически нереально. Что? Да ладно, на рыбалке надо шуметь. Чем больше шумишь, тем больше поклевок. Вот видишь, нашумел, сейчас по-любому поймаю. Где-то под берегом, да, была поклевка? Я ее увидел, она выскочила. Ну, вот такие вот, ребят, у нас приключения. Ходим по хащам всяким, дождь идет целый день, ветер сильный, холодно. Ну, мы то оделись, конечно, потеплее. Ты, кстати, Виталь, термобелье одевал? Да. И я тоже одел. Ой-ой-ой. Это ты тут хотел, да, еще? Да. Я понял. Ну да, все заросшее. Ну, есть, в принципе, где приманку провести, так легенько. Ну давай, попробуй. Я пока поснимаю поклевки твои. Если они будут, конечно же. Ну, по идее, в таких местах щука должна быть. А где твоя жаба? Где-то в сумке. Че ты ее не поставишь? У тебя сегодня нету надежды? Не работает. Оба, ребята, вы видели, да, это? Вот он! Монстр щук. Ну, красавчик вообще. На камеру все четко снял. Я не знаю, я поклевку сам-то не видел. Я так смотрел по сторонам. Малышка. Ну, малышка. Жадная. 3 дюйма осталось. Ну, тем не менее, была поклевка. Щука полетела с щучкой в воду. Ты вообще дурные какие-то. Вот дурашки, блин. Ну и... Давай я прогоню, сейчас выйду. Такие у нас вот приключения. Так что оставайтесь, ребятки. Кто еще не поставил лайк, обязательно поставьте. Так что давайте, поддержите нас. Мы хотим дальше снимать видосы. Так что поддержка ваша, это комментарий, подписка и лайкос. Вот эти все действия, это стимул для нас, чтобы что-то снимать там. Да, ваша поддержка — это стимул для нас, для съемки. Так что, если интересно, если вам нравятся наши съемки, наши приключения такие небольшие, подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Будем рады каждому. Все,
всем пока. Даже негативно. Что? Даже негативно было. Даже негативный комментарий подтолкнет нас на то, чтобы что-то изменить. Как-то так. Ну, а мы пока помчались. До следующего.